Учредительний съезд обновлює партії собрал делегатов із 60 городов України. Председатель відродження Віктор Остапчук придають руководство партії молодому колегі сопредседателю депутатської групи відродження в парламенті, народному депутату Віктору Бондарю. Партія відродження, депутатська група відродження. Позиціонуємо себе як проєвропейська опозиція в Україні. Ми в опозиції до діючої влади, бо ми розуміємо, що з тої демагогію, яку вони за рік зробили з тими кадровими рішеннями, з тим підбором підбором. ничего в Украине не меняется. Будинок палая, он и квартиры продает. Про что мы говорим? Теперь десятилетняя партия Ведроджиня представлена в парламенте. Сбылась мечта и завет основателя политической силы Георгия Кирпы. Старые партийцы вспоминают его минутое молчание и предлагают назвать именем Кирпы одно из высших учебных заведений Украины. В свое время покойный Юрий Николаевич мне и еще некоторым товарищам говорил, что задача моя создать группу, а в идеале, конечно, фракцию Верховной Ради Украины. Сегодня предоставляется уникальная возможность, чтобы группа трансформировалась в представительство политической партии Ведроджиня – это партия без вождей и политического диктата. Это партия, которая объединяет самодостаточных личностей и строит европейскую модель государства, подчеркивают участники съезда. Возрождать будут экономику страны во всех отраслях, возьмутся за реализацию действенной промышленной политики, привлечение иностранных инвестиций в инфраструктурные проекты, создание новых рабочих мест. Мы будем… Робити все, щоб прийшла справжня децентралізація влади, і те, щоб наші представники представляли в регіонах України, в обласних радах, міських радах, мерах міст, потужне представництво. З нами вже йдуть багато регіональних еліт, ті, хто не зацікавлені тією ситуацією, яка сьогодні є в країні. Ячейки партии возглавили опытные партийцы и народные депутаты-мажоритарщики. В каждом регионе в ряды Ведроджине привлекут капитанов своего дела, работников в разных отраслях, которые ежедневно развивают и кормят Украину. Ведь возрождение страны начинается на рабочем месте каждого украинца. Одесскую область в парламенте представляют четыре нардепа мажоритарщика ведроджине во главе с Василием Гуляевым.